Вашему вниманию хочу представить пылесос ручной от пылевых клещей и шерсти от бренда Planta. Такой девайс решает сразу несколько важных задач. Во-первых, это дезинфекция поверхностей без использования агрессивных моющих, чистящих средств. Это просто идеальное решение для аллергиков и семей с маленькими детьми и животными. Во-вторых, эффективное удаление пыли и шерсти с разных поверхностей. А компактный размер пылесоса позволяет легко маневрировать им по дому, достигая даже труднодоступных мест. Удобная и легкая эксплуатация, простое обслуживание, стильный дизайн, долговечность аппарата, не требует дополнительных вложений и расходных материалов.